Некоторые достижения Исламской Республики Иран за постреволюционные годы. Четвертая страна в мире по производству этанола. Этанол – это топливо, получаемое из картофеля, свеклы, фиников и зерновых культур для производства бензина Е5 и концентрат для производства возобновляемого топлива из сахарного тростника. Раньше часть отходов сахарного тростника шла на корм животным, а другая часть сжигалась, что вызывало множество экологических проблем в регионе, но благодаря отечественным технологиям мы можем использовать эти отходы для производства биотоплива. Пятая страна в мире, клонировавшая козу. Проект по клонированию козы осуществлялся в русле производства трансгенных животных и получения рекомбинантных препаратов, полученных с помощью данной технологии. До сих пор только США, Англия, Канада и Китай успешно клонировали коз. Вторая киберармия в мире. Журнал «Экономист», описывая киберпространство Ирана, написал: Иран имеет вторую по величине киберармию в мире. Третья страна по производству опор ВЭБ. Иран ежегодно импортировал необходимую продукцию на сумму от 10 до 12 миллионов долларов США, но теперь с запуском производственной линии горячего проката для производства необходимых уголков, помимо полной поставки сырья, миллионы долларов остаются в стране. Вторая страна, способная производить сердечные клапаны. Иран вторая после США страна, которая имеет возможность производить искусственный клапан сердца. В настоящее время европейские компании производят этот продукт по лицензии американской компании. Наша производственная линия может производить 2100 искусственных клапанов сердца в год, что удовлетворяет не только весь внутренний спрос, но и значительную часть спроса международных рынков. Третий по величине производитель – радужные форели. Выращивая более 90 тысяч тонн форели в год, Иран занимает второе место в регионе после Турции и третье место в мире после Норвегии и Турции. Четвертая страна в освоении новой технологии лечения глухоты. Используя новый метод имплантации электродов в ствол мозга, Иран стал четвертой страной в мире, которая успешно лечит пациентов от глухоты. По словам отоларингологов, благодаря освоению нового метода цикл лечения пациентов с нарушениями слуха будет завершен. Этот метод лечения используется для людей, которые потеряли 100% слуха, и другие методы лечения не помогли им. Шестая ядерная страна в мире. Ядерная технология, которая доступна только некоторым странам, имеет бесчисленные преимущества. Учитывая важность и необходимость использования ядерной энергии сейчас и в будущем, страны, обладающие этой технологией, приложили значительные усилия для сохранения своей монополии и предотвращения доступа Ирана к ней. Однако иранские ученые доказали, что иранский творческий ум творит чудеса и что даже преграды со стороны недружелюбно настроенных стран не могут помешать целеустремленности иранского народа. Третий производитель чугунных труб диаметром 2000 мм в Азии. Иран стала первой страной на Ближнем Востоке, способной производить сейсмостойкие трубы диаметром от 1000 до 2000 мм. Иранская компания по производству труб и машин Iran Pipe and Machine NPG является первым комплексом, работающим в сфере водоснабжения в Иране. Имея 54-летнюю историю, она отвечает за производство небьющихся чугунных труб, фитингов и вентилей для городских и междугородных водопроводных сетей. Иран является третьим производителем чугунных труб в Азии после Китая и Японии. Вторая страна, производящая композитные винты для вертолетов. Этот ударный вертолет оснащен передовыми системами вооружения, включая противотанковые ракеты, ракетные установки и 20-мм пушку, и обладает высокой маневренностью. Вертолетный винт считался одним из самых главных и основных потребностей в авиационной промышленности страны. В новых технологиях композитные материалы пришли на смену металлическим и увеличили срок службы винта в несколько раз. В дальнейшем он войдет в состав экспортных товаров Министерства обороны. Первая трансплантация искусственной трахеи одноэтапным методом. Первая в мире одноэтапная трансплантация искусственной трахеи человеку была проведена в Иране путем введения внеклеточного матрикса 29-летней женщине. В этой трансплантации, выполненной без хирургического вмешательства, в поврежденную трахею ввели подготовленный каркас трахеи вместе с нанокапсулами для высвобождения факторов роста и дифференцировки клеток. Третья страна в строительстве солнечных электростанций. Иран – первая страна на Ближнем Востоке и третья в мире по разработке технологий строительства солнечной тепловой электростанции. Вторая страна по производству нейропротезов.
В Иране был изготовлен нейронный протез для людей с травмой спинного мозга, чтобы они могли стоять и ходить, что сделало Иран второй страной в мире после США, обладающей этими знаниями и технологиями. Разработчик и производитель робота-ассистента хирурга. Впервые на Ближнем Востоке во всех видах лапароскопической операции был использован робот-ассистент хирурга с учетом мировых технологий и опорой на знания отечественных исследователей, учитывая потребности общества и многие проблемы обычного метода этой операции. Отсутствие ассистента хирурга при лапароскопических операциях, сокращение продолжительности операции с 10-11 часов в некоторых случаях до 20 минут, высокая точность операции, сокращение использования обезболивающих средств после операции, длительности анестезии и госпитализации пациента и, как следствие, сокращение расходов на лечение и больницу являются одним из преимуществ робота-ассистента хирурга в лапароскопических операциях. Третья страна, извлекающая стволовые клетки из молочных зубов. Иран – третья страна в области извлечения стволовых клеток из пульпы молочных зубов. В нашей стране из пульпы молочных зубов извлекают стволовые клетки и превращают их в костно-мозговую жировую ткань. Причем эти клетки могут использоваться в разрушенной пульпе и тканях зуба и вызывать регенерацию тканей. Вторая страна в области стратегических самолетов на солнечных батареях. Иран является второй страной, имеющей необходимые знания и технологии в области проектирования и строительства стратегических самолетов на солнечных батареях, что позволяет производить сверхлегкие самолеты и композиты. Солнечные дроны имеют множество применений, в том числе телекоммуникационные, сельскохозяйственные, метеорологические, военные и так далее. Вторая страна в лечении талассемии и трансплантации костного мозга. Иран – вторая страна в мире после Италии в лечении талассемии путем трансплантации костного мозга с показателем успеха 80%. Трансплантация головного мозга и стволовых клеток используется при лечении таких заболеваний, как талассемия, лейкемия и рак крови. Шестая страна – производитель подводных лодок. С 1996 года, когда Россия ввела эмбарго на продажу подводных лодок Ирану, иранцы начали работать над производством отечественных моделей. После 10 лет проб и ошибок в 2005 году Ирану удалось построить 120-тонную подводную лодку «Кадир». В настоящее время в мире только 5 стран – США, Россия, Франция, Англия и Китай – могут производить атомные подводные лодки. Первый производитель невидимых ультрафиолетовых чернил для картриджей. Иранской компании, занимающейся информационными технологиями, впервые в мире удалось произвести и запатентовать невидимые чернильные картриджи, которые могут печатать невидимые тексты и изображения любой формы, которые можно будет увидеть только под ультрафиолетовыми лучами. Этот продукт предназначен для банков, военных центров, органов безопасности, судебных инстанций, университетов и любой организации, которые работают с конфиденциальными документами или ценными бумагами. Это позволяет им предотвращать утечку информации из административно-финансовых документов без ограничения объема данных. Первый производитель чистой аэрозольной упаковки в Азии и Океании. Чистая аэрозольная упаковка в Азии и Океании впервые была произведена в Иране. ООН в своем письме в адрес Ирана высоко оценила эту гуманитарную акцию и добавила, что низшие хлорфторуглероды, использующиеся в качестве пропеллентов аэрозольных упаковок старого образца, под действием солнечной радиации разлагаются в атмосфере и способны эффективно разрушать молекулу озона, и что, к счастью, ХФУ исключены при производстве этих чистых аэрозольных упаковок в Иране. Единственная страна – производитель промышленных биоимплантов. Иран – первая страна в мире, которая уже ввела в промышленное производство глазные биоимпланты. Они также используются при лечении ожогов, диабетических ран, восстановлении кожных повреждений после удаления опухолей, восстановлении десен, пластических операциях, лечении пролежней и повреждений кожи ионизирующими лучами, такими как лазеры, хирургии рака молочной железы и заживление ран роговицы и химических повреждений. Шестая страна – производитель метионина.
После реализации государственного плана Иран стал 6-й страной в мире по производству метионина, алифатической серосодержащей аминокислоты, которая используется в качестве добавки к кормам в птицеводстве, скотоводстве и рыбоводстве. Потребность всего мира в метионине составляет 1 миллион тонн в год, в то время как общий годовой объем производства этого продукта в мире равен 760 тысячам тонн. До настоящего времени лишь 5 стран – Германия, Франция, Америка, Япония и Россия – производили метионин для всего мира, и теперь Иран становится 6-м производителем этого продукта, благодаря чему мы ежегодно экономим $55 миллионов. Шахаб – ключевое слово поражения на оккупированных территориях. Ракеты Шахаб-1, Шахаб-2 и Шахаб-3 – самые известные иранские ракеты в мире. Американская газета Los Angeles Times пишет: иранские ракеты способны достать Израиль и американские силы в регионе. Скорость развития науки в Иране в 11 раз выше, чем в мире. В 2011 году Иран занял 1-е место в мире по темпу производства научной продукции и 19-е место в мире по объему научной продукции. В том году в Иране было опубликовано 17 598 исследовательских статей, что позволило занять 19-е место в мире после Турции. С точки зрения роста производства науки, Иран вышел на 1-й позиции с 20% ростом по сравнению с Китаем и Южной Кореей. 1-е место Ирана в области нанотехнологий. Наличие в стране 15 тысяч специалистов в области нанотехнологий – это результат деятельности 86 технологических и инновационных компаний, которые расположены в центрах роста и технопарках. Также более 130 компаний предлагают на рынке свою продукцию, которая представлена в 8 областях, в том числе нефтяная и нефтехимическая промышленность, фармакология и медицина, вода и окружающая среда, строительство, автомобилестроение, текстиль и производство наночастиц, нанопорошка и наноосаждений. Кроме того, условия в стране очень благоприятны с точки зрения разработки и производства передового лабораторного оборудования. К счастью, у нас есть более 5 компаний-производителей, которые спроектировали и произвели 35 единиц такого оборудования и даже успели экспортировать их за границу. 2-е место в области производства нанопрепаратов. Иран занимает 1-е место по производству биологических препаратов в регионе и 2-е место в мире по производству лекарств с помощью нанотехнологий. Не так давно в стране был произведен противораковый препарат Синадоксазон, и компания, выпускающая этот инъекционный препарат, была признана 2-м производителем противораковых нанопрепаратов в мире после США. 4-е место в производстве биотехнологических препаратов. Иран занимает 4-е место в регионе и 11-е в мире по производству биотехнологических препаратов. Биотехнологические препараты – это дорогие лекарства, которые учитывают биологические проблемы и имеют меньше побочных эффектов. 4-е место в области изучения фертильности и лечения бесплодия. Иран занимает 4-е место в регионе и 11-е в мире по производству биотехнологических препаратов. Биотехнологические препараты – это дорогие лекарства, которые учитывают биологические проблемы и имеют меньше побочных эффектов. В настоящее время при поддержке правительства внутри страны производится 31 вид биотехнологических препаратов и вакцин. 5-е место в области безопасности виртуальных сетей. Иран занимает 5-е место в мире по безопасности виртуальных сетей. В виртуальном мире происходит множество деструктивных действий. Почти каждый день появляются новые вирусы, и поэтому у нас нет иного пути, кроме как создавать соответствующие структуры для противодействия им. Виртуальная безопасность – очень важный вопрос в мире. Сколько бы ни вкладывалось в развитие коммуникационных и информационных технологий, больше половины должно быть вложено в безопасность этого сектора, так как это жизненно необходимо. 10-е место в мире по лазерным технологиям. Иран занимает 1-е место на Ближнем Востоке и 2-е место в Азии после Японии по производству всех типов лазеров. Важнейшей особенностью лазера является регулярный луч, излучающий свет, и если мы сфокусируем его в одной точке, то этот свет может генерировать тепло равной поверхности Солнца. Лазер применяется, например, в медицинских операциях, лечении некоторых заболеваний, сварочных работах,
лабораторных производствах и тонкой резки. Третье место в отрасли строительства плотин. Иран занимает третье место в мире по строительству плотин и не имеет равных в регионе, и многое другое наилучшего качества при минимальных затратах. 8-я страна с полным циклом космической техники. Монополия космической техники среди 8 стран мира еще раз подтверждает важность этой отрасли. К счастью, запуск в космос искусственного спутника Земли ОМИД спутником Сафир выдвинул Иран на 8-е место в мире по космическим технологиям. 3 стратегии облегчения, миниатюризации и усиления в космической технике привели к появлению новых междисциплинарных наук о композитах и полимерах, которые все чаще используются во всех отраслях промышленности. Первая страна, производящая фитопрепараты для лечения СПИДа. Препарат Аймат повышает уровень CD4 у пациентов, что является показательным состояния их иммунной системы с 350-400 более чем в 2 раза и таким образом делает пациентов устойчивыми к вторичным инфекциям, которые являются причиной смерти пациентов, носителей ВИЧ. Препараты, которые ранее использовались для лечения СПИДа, были химическими и применялись как противовирусные, и более чем в 30% случаев из-за их побочных эффектов приходилось менять препарат или его дозировку, но этот препарат не имеет побочных эффектов. Кроме того, его стоимость в разы ниже, чем у химических препаратов. Вторая страна с технологией производства беспилотных летательных аппаратов, уклоняющихся от радаров. Иран является второй страной в мире с технологией беспилотных летательных аппаратов. У нас есть дрон, который использует технологию полной фотосъемки, и он был протестирован самыми точными радарами. Этот дрон и другие наши дроны могут непрерывно летать в течение десятков часов и имеют точную систему наведения и управления. У нас есть широкий спектр беспилотных летательных аппаратов, от небольших дронов с ручным запуском до дронов невидимок большой дальности с передовыми системами обнаружения и сбора информации. В Иране впервые обнаружен ген слепоты. Существует такая разновидность врожденной слепоты, при которой младенцы, страдающие этим заболеванием, полностью слепы, хотя и не имеют каких-либо внешних дефектов. За 15 лет усиленной работы исследовательской группы в 2008 году нам удалось обнаружить ген этого типа слепоты. Через год мы смогли изобрести специальный генетический тест для диагностики этого заболевания до рождения, что позволило впервые в мире предотвратить рождение слепого человека с этим заболеванием. Производство первого фитопрепарата для лечения ревматизма. Впервые в мире ученым нашей страны удалось создать 100% растительный препарат для лечения ревматизма. Этот препарат имел успешные терапевтические эффекты при испытании на 260 пациентах. Механизм производства лекарственных трав для лечения ревматизма очень сложен и обладает чудесной эффективностью. Одна из причин ревматизма – это распад хрящевой ткани, а главная особенность этого препарата в том, что он предотвращает распад этой ткани и поддерживает ее в полностью здоровом состоянии.